Гарбузовий сезон розпочався. Цей овоч неодмінно має бути у вашому раціоні, бо надзвичайно корисний продукт. Про це детально поговоримо в студії після нашої історії. Максимум користі і мінімум протипоказань. Це про гарбуз. Цей овоч вирощують у всьому світі в Україні. Найпоширеніші три види: звичайний, великоплідний та мускатний найсолодший. Саме тому киянка Тамара Миколаївна полюбляє його найбільше. Цей гарбуз дуже солодкий. Смачний, корисний, у нього тоненька шкірочка. Я дуже люблю з цього гарбуза варити кашу, гарбузову, запікати його в духовці. Сьогодні Тамара Миколаївна готує гарбузову кашу. В дитинстві це був улюблений і чи не єдиний її смаколик? Це були наші конфети, це були наші е, пряники, це були наші торти. Це було дуже дуже. Я до цих пір згадую той гарбуз, який ми їли у дитинстві. Не лише за смак пані Тамара цінує цей овоч. Через підвищений рівень холестерину лікарі порадили їй регулярно вживати гарбуз, адже це один із найефективніших доступних природних засобів очищення крові та організму в цілому. У гарбузі корисно все. Цей сонячний овоч містить вітаміни С, В, В2, ПП, а ще білок, цінну клітковину, солі, калію, кальцію, магнію. Крім того, в його м'якоті міститься кілька ексклюзивних компонентів: це надзвичайно рідкісний вітамін Т, який прискорює метаболізм. Та речовина, яка пригнічує ріст туберкульозної палички. Корисний насіння гарбуза. Його рекомендують для підвищення чоловічої сили, а вагітним жінкам під час токсикозу. Сік гарбуза також цілющий, і особливо в осінньо-зимовий період, оскільки зміцнює імунітет та має противірусну дію. Однак чудо-овоч має й свої протипоказання. Його не варто вживати при крайніх формах цукрового діабету, а з обережністю при вирості шлунку і гастриті зі зниженою кислотністю. Зараз в прямом эфире с мы спробуем, друзья, усведомить, зразуметь, насколько корисный цей овощи называется гарбуз. Знамы, цей сюжет довелся гастронетеролог Наталья Михнева. Наталья, доброе утро. Доброе вот утро. Вот только что расхваливали эту прекрасную тыкву. Полезного, не полезно? Вот вы как считаете: насколько она уникальна? Ну, она уникальна тем, что как кладезь витаминов, микроэлементов и питательных веществ. Так. То есть есть и белки, и углеводы. И вода в том числе, о которой, между прочим, мне сказали. На 90% она состоит из воды. То есть после арбуза она стоит на втором месте. Можно То ли, ли считать, товарищ? что тыква может заменить фактически мясо? Мы же про белок, если говорим в данной ситуации, как вы отметили. Можно ли заменить какие-то другие продукты именно тыква. Ну, вы И знаете, мясо мы не можем заменить, а... у нас другой аминокислотный состав. То есть белков здесь содержится не так много, как кажется, но тем не менее они присутствуют. Угу. А все ли сорта тыквы одинаково полезны? Ну, я вам скажу, они будут отличаться, безусловно. То есть по содержанию одних или других микроэлементов, угу. по содержанию фруктозы, по содержанию сахара. То есть э, есть разные сорта, одни слаще, другие менее слаще. Но по содержанию той же воды в процентном так. соотношении основных компонентов, то есть витаминов, они будут практически вот одинаковые. Я слышал, что в этом продукте содержится такой а, интересный витамин, может, вы не слышали, я вот недавно для себя узнал, витамин «Т». Которые, в свою очередь, способствуют похудению. Можно ли сказать, что если мы будем питаться тыквой, то мы похудеем? Ну, вы знаете, э, только лишь от тыквы мы с вами не похудеем. Mm -hmm. То есть надо э, понимать, что подход должен быть комплексным. Но в том числе мы должны включать тыкву в свой рацион питания. Вот польза тыквы зависит, безусловно, от ее качества. И сейчас очень интересный и важный материал. С неданку заданную мы будем выбирать тыкву. Как это правильно делать? Внимание на экран. В Україні найпоширеніші три види гарбузів: це звичайний, великоплідний та мускатний. Обирати варто плоди сухі без пошкоджень, правильної форми та забарвлення, відповідних до сорту. Легкий наліт свідчить про те, що шкірка овочу покрита природним воском. До речі, саме тому гарбузи не обробляють додатково, як скажімо, яблука. Гостик, якщо він відрізаний, це означає, що гарбуз зірвали з городу недозрілим. Розгляньте уважно смужки на поверхні плоду, вони мають бути прямими. Хвилясті смужки свідчать про наявність нітратів. Бажано не купувати розрізаний гарбуз, адже термін зберігання такого плоду лише 10 днів. Щоб гарбуз зберіг свої корисні властивості якнайдовше. Тримайте його в прохолодному темному місці, яке провітрюється. Ну, вот, кстати, давайте отметим, что в разрезанном виде такой продукт будет сохраняться гораздо меньше по времени. Но если мы его трогать не будем, он отличается от всех других продуктов тем, что его можно фактически э, есть и осенью, а это уже урожай сейчас вот буквально, да. и зимой, и до весны можем держать. А полезные вещества сохраняются в том же количестве? Ну, может быть, немножечко меньше, чем изначально, когда мы сорвали продукт. Чем дольше он хранится, там, через 3 месяца, через 4, безусловно, содержание полезных веществ будет уменьшаться, но но все равно оно состо... сохраняется в достаточном количестве. А вот противопоказания. Мы говорим о плюсах, а какие минусы? Ну, минусы есть. Это тяжелые формы сахарного диабета так. и заболевания желудочно-кишечного тракта. В частности, язва пептическая, гастрит с пониженной кислотностью, ну и там кишечные колики. Угу. колики. А вы чувствуете запах? запах да, чуть-чуть. Чуть-чуть. А, а что этот запах он напоминает? М -м -м, печеная тыква, я так думаю ну, да? Фух, я испугался, вы так задумались Я думал, это очевидный аромат в нашей студии Так, друзья, мы готовились именно к этой встрече И, кстати говоря, запекали тыкву Мы не варили ее Мы не резали на салат сырой Да, кстати, вот сырой едят Вот, кстати говоря, сырая тыква Она может усваиваться хорошо организмом? Ну, это все индивидуально, опять же таки Если нет проблем с желудочно-кишечным трактом То можно есть и в сыром виде Прекрасно, но у нас есть запеченный вариант Сейчас я достану из нашей духовочки О! Ой, щось я сліпий Джо перепрошую. Де Ого. мої очі? А все чому? Чому мене не заплатили Тому що, друзі, тут багато вологи, про які ми говорили. Правда, во да. в духовці дуже багато влаги, але тем не менее, она, наша тиква немножко підсушилася. Що ми робили, друзі? Я взяв тикву. И мои коллеги-помощники, значит, обрезали шкурку. Это обязательно, потому что шкурка, она фактически присыхает, и она невкусная, и, и, и не нужно ее. Порезали на вот такие кусочки, и я добавил там температуру не 180 градусов, а примерно 200. Запекался этот продукт у меня приблизительно полчаса, скажем откровенно. Вот смотрите, тут и корочка есть, тут есть и, и, и яркий оранжевый цвет. А, кстати, что э, оранжевый цвет, откуда, что его формирует? Ну, Пектин б... какие-то. Бета-каротин. Бета-каротин, бета как бета бета Конечно. Оу. Люда, держи, сейчас останется, подуй, подуй, подуй. Кстати говоря, вот ä, запеченная тыква или вареная тыква. Вот мы каши иногда не совсем любим, да, в детстве делать. Как сделать так, вот те же самые дети, которые не любят тыкву, но организму детскому нужно нужен этот продукт. Как его спрятать? В чем его спрятать, чтобы приучить ребенка, например, да, и дать взрослых детей к этому овощу? Ну вы знаете, надо красиво подавать блюдо. В любом случае, если вы подадите это на любимой тарелочке, расскажете небольшую историю о пользе. Ну, начните, даже знаете, с чего добавлять немного тыкву в овощной суп. Так. То есть маскируйте. Угу. И рецепторы будут привыкать вкусовые ребенка к новому овощу. Так. так. Помимо картошечки, угу, морковки, угу. добавляйте немного тыквы. Так, вы можете замаскировать. Можно какие-то делать овощные котлетки. О, тоже вариант. Да, под маскировку. А вот можно еще медиком вот так вот сверху полить. Кстати говоря, смотрите, я медом поливаю после термической обработки, чтобы мед был тоже максимально полезным Конечно. в этом, скажем так, блюде. Но еще очень интересный вариант. Это, конечно же, можно сказать, безотходный вид производства этого овоща. Да, с вами согласна. И его согласна. употребление. Тут есть семечки горбузовые. Несколько секунд остается. Расскажите, кроме того, что они выгоняют жителей нашего организма, иногда мы говорим очень «погонять», много... вы сами понимаете, что… А в чем... Цинка очень много полезна мужчинам. Стимулирует… Так. Тестостерон, то есть О, мужской гормон. То есть сидим семечки, ну не просто, а да. горбузовые семечки. А что еще? Вот и, а, они вкусные, когда мы их пожарили, поджарили. Там такой ореховый оттенок есть, да? Да. Вот, но тем не менее, они все равно будут полезными, да? Конечно, они будут полезными. У них много тоже питательных вещей. Фух, спасибо. Столько всего узнали об этом прекрасном продукте, что я на самом деле, э, вот на самом деле, у меня в голове очень много всяких рецептов интересных. Друзья, кстати, если есть, есть у вас интересные рецепты, идеи, секреты приготовления этого продукта, давайте делиться. Мы Фейсбук, не недавно же и Выкладывайте свои светлины на сніданківському инстаграме. Нагадаю, в гостях сніданку с 1 по 1 была а, гастроэнтеролог Наталья Михнева. Спасибо вам огромное за гарбузове, тиквіне в хорошем смысле этого слова, утро. Спасибо.